أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Раньше я уже произнес серию проповедей о сподвижниках, принимавших участие в битве при Бадре. И многие люди написали мне, что эта серия проповедей будет неполной без жизнеописания посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Поскольку жизнь посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, является для нас осью, вокруг которой вращались его сподвижники, и благодаря этой связи сподвижники обрели высокий уровень жертвенности. Они научились от него новому образу жизни и установили такую высокую мораль единобожия, которая также подтверждает святую силу посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и то, что он является наиболее возлюбленным Всевышним Аллахом. Одним словом, необходимо рассказать и о его образе жизни. В своих предыдущих проповедях в разное время я рассказывал о различных качествах посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Одним словом, о жизни посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, невозможно рассказать в одной проповеди. Более того, невозможно рассказать даже об одном его качестве в нескольких проповедях. Время от времени я буду рассказывать о жизни посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, хотя об этом повествуется почти в каждой моей речи и проповеди. Поскольку это и является осью, вокруг которой вращается наша жизнь, и без этого наша религия и вера будут неполными. Без этого невозможно следовать тому шариату, закону Божьему, который был ниспослан Всевышним Аллахом. Одним словом, сейчас я представлю вашему вниманию некоторые качества посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, которые были связаны с битвой при Бадре. Эта серия проповедей будет продолжена и в дальнейшем. Таким был образ жизни посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, который и создал страсть жертвенности в своих сподвижниках. Благодаря этой страсти они вошли в число шахидов, мучеников и воинов, сражавшихся на пути Аллаха,
возлюбленных Всевышним Аллахом, и тех, кем был доволен Всевышний Аллах. Одним словом, необходимо рассказать о периоде жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, связанным с этой битвой. Прежде чем рассказывать о событиях битвы при Бадре, необходимо знать о причинах этого сражения. Поэтому сначала я хочу рассказать о предыстории этой битвы, благодаря которой еще больше станут ясны разные аспекты жизни и прекрасного учения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. О причинах битвы при Бадре Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал: в мекканский период жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, жестокость, которой подвергались мусульмане со стороны курайшитов, и планы, которые они использовали для того, чтобы уничтожить ислам, были достаточной причиной для начала войны между любыми двумя народами в любую эпоху и при любых обстоятельствах. История подтверждает, что в дополнение к крайне унизительным издевательствам и чрезвычайно оскорбительным насмешкам и клевете, неверующие Мекки сильно удерживали мусульман от поклонения единому Богу и провозглашения Его единства. Они подвергались очень жестоким избиениям и беспощадным пыткам, их богатство было незаконно присвоено, им объявили бойкот в попытке убить и разорить их, в то время как некоторые из них были жестоко замучены, а их женщины были опозорены. Это происходило до такой степени бесчеловечно, что, встревоженные этими жестокостями, многие мусульмане покинули Мекку и переселились в Абиссинию. Однако курайшиты и на этом не успокоились, и они отправили делегацию в королевский дворец Негуса в попытке, чтобы эти мухаджиры каким-то образом вернулись в Мекку, и курайшитам удалось бы обратить их в свою веру или уничтожить их. Затем повелителю и лидеру мусульман, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который был дороже им, чем их собственные души, были причинены великие страдания, и он подвергся всевозможным гонениям. За произнесение имени Аллаха курайшиты забросали посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, камнями в Таифе до такой степени, что все его тело было в крови. В итоге, с согласия всех представителей различных племен курайшитов, в общенациональном парламенте Мекки было принято решение о том, что Мухаммад, посланник Аллаха, должен быть убит, чтобы уничтожить все следы ислама и положить конец Божьему единству. Чтобы практически осуществить это кровавое решение, молодежь Мекки, принадлежавшая к различным племенам курайшитов, собрала группу и ночью напала на дом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако Бог защитил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он покинул свой дом, оставив их безуспешными, укрывшись в пещере Саур. Разве эти жестокости и кровавые решения не были тогда равносильны объявлению курайшитами войны? На фоне этих инцидентов может ли какой-либо здравомыслящий человек утверждать о том, что курайшиты Мекки не находились в состоянии войны с исламом и мусульманами? Тогда не могли ли эти жестокости курайшитов послужить достаточным основанием для того, чтобы мусульмане начали оборонительную войну? В таких обстоятельствах могла ли какая-либо благородная нация мира, которая не смирилась с самоубийством, отказаться от принятия такого ультиматума, который был предъявлен мусульманам курайшитами? Совершенно очевидно, что если бы на месте мусульман был другой народ, он вышел бы на поле битвы против курайшитов гораздо раньше. Однако мусульманам их повелитель приказал проявлять терпение и всепрощение.
Таким образом, написано, что когда преследования курайшитов усилились, Абдурахман бин Ауф и другие сподвижники предстали перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и попросили разрешения сражаться с курайшитами. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Пока мне повелено милосердие, и поэтому я не могу дать вам свое разрешение на битву». Таким образом, сподвижники переносили любую боль и оскорбления, связанные с религией, но не теряли терпения. Когда чаша преследования курайшитов была переполнена и начала переливаться через край, Бог всей Вселенной обнаружил, что Божье послание было передано неопровержимо. Только тогда Он повелел своему слуге покинуть город. Поскольку это дело перешло все границы дозволенного, и пришло время, когда преступники достигнут своего злого конца. Следовательно, это переселение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было знаком принятия ультиматума курайшитов. Это было тонким указанием Бога на объявление битвы, и мусульмане и неверующие понимали это. Таким образом, во время совещания в Дарун-Надве, когда один человек предложил изгнать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из Мекки, вожди курайшитов отклонили это предложение на том основании, что если Мухаммад покинет Мекку, мусульмане определенно примут их ультиматум и выйдут на поле битвы в противостоянии с ними. По случаю второго баята в Акабе, когда вопрос о переселении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встал перед ансарами Медины, они немедленно сказали: «Это означает, что мы должны подготовиться к войне против всей Аравии». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, покидал Мекку, он устремил исполненный печали взгляд на ее границы и сказал: «О Мекка! Ты была для меня более любима, чем все другие города, но твой народ не позволил мне жить здесь». На это Хазрат Абу Бакр сказал: «Они изгнали посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Теперь они действительно будут уничтожены». Таким образом, пока посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, жил в Мекке, он терпел всевозможные мучения, но не поднимал меча против курайшитов. Причина этого заключалась в том, что, во-первых, прежде чем принимать какие-либо меры против курайшитов, согласно обычаю Аллаха, Божье послание должно было быть передано неопровержимо, а это требовало отсрочки. Во-вторых, Бог также желал, чтобы мусульмане являли собой пример всепрощения и терпения до того последнего предела, после которого молчание было равносильно самоубийству, что не может считаться похвальным поступком ни одного здравомыслящего человека. В-третьих, курайшиты возглавляли своего рода демократическое правительство в Мекке, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был одним из ее граждан. Следовательно, хорошие гражданские качества требовали, чтобы до тех пор, пока посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался в Мекке, он уважал власть и не допускал ничего, что могло бы нарушить мир, а когда проблема превысит предел прощения, он эмигрирует оттуда. В-четвертых, тогда было необходимо, чтобы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, жил среди них до тех пор, пока его народ не стал заслуживать наказания за свои действия в глазах Бога, и пока не пришло время уничтожить их, а когда придет время, он переселится оттуда. Причина этого в том, что согласно обычаю Аллаха, до тех пор, пока пророк Божий остается среди своего народа, на них не обрушивается наказание, которое могло бы уничтожить их. Когда надвигается разрушительное наказание, пророку приказывается покинуть такое место.
По этим причинам переселение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, имело в себе отчетливые признаки, но, к сожалению, эти беззаконники не признали их и продолжали усиливать свою тиранию и угнетение. Ибо если бы курайшиты воздержались от применения принуждения в религии и позволили мусульманам жить мирной жизнью, тогда Бог, самый милосердный из милосердных, простил бы их, а также и его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является милостью для Вселенной. Действительно, даже тогда они были бы прощены. Однако Божьи повеления должны были быть исполнены. Переселение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подлило масло в огонь вражды курайшитов, и они восстали с еще большим рвением и шумом, чтобы уничтожить ислам. В дополнение к гонениям и тирании в отношении бедных и слабых мусульман, которые до сих пор все еще находились в Мекке, первым делом курайшитов, как только они узнали, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, покинул Мекку, было то, что они отправились преследовать его. Они обследовали каждый дюйм долины Бака в поисках посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и даже добрались до входа в пещеру Саур. Однако Всевышний Аллах помог посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и наложил на глаза курайшитов такую завесу, что, достигнув самого места назначения, они вернулись разочарованными и безуспешными. Когда они разочаровались в поисках, они публично объявили, что любой человек, который вернет Мухаммада живым или мертвым, получит награду в размере 100 верблюдов, что эквивалентно примерно 20 тысячам рупиям в сегодняшней валюте. В 1931 году, когда Хазрат Мирза Башир Ахмад написал эту книгу, 100 верблюдов стоило 20 тысяч рупий. На сегодняшний день они стоят уже миллионы рупий. Далее Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «Многие молодые люди из различных племен курайшитов за щедрое вознаграждение отправились во все стороны на поиски посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, преследование посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Сураком бин Маликом, также было результатом этого объявления о награде. Однако курайшитам пришлось столкнуться с неудачей и в этом. Если кто-то задумается о том, по какой причине между двумя народами разразилась война, то даже этой единственной причины достаточно, поскольку эта награда была назначена за вождя и лидера другой страны. Как бы то ни было, когда этот план также оказался неудачным, и курайшиты узнали, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, добрался до Медины целым и невредимым, вожди курайшитов отправили письмо с жестокими угрозами главному вождю Медины Абдулле бин Убаю бин Салюлю и его товарищам, которое гласило: «Ты защитил нашего человека, то есть Мухаммада, и мы клянемся именем Аллаха, что ты либо оставишь его и объявишь ему войну, либо, по крайней мере, изгонишь его из своего города. Если нет, мы точно соберем всю нашу армию и нападем на вас, и мы убьем ваших мужчин и заберем ваших женщин в свое владение, сделав их законными для себя». Когда это письмо дошло до Абдуллы Убая бин Салюла и его друзей из числа идолопоклонников, все они единогласно приняли решение сражаться с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал об этом, он сказал: «Курайшиты угрожали вам, и вы считаете это большой угрозой? Однако они не смогут нанести вам такого вреда, который вы можете нанести самим себе. Разве вы хотите сражаться со своими сыновьями и братьями?» Многие из этих людей приняли ислам, и когда иудеи услышали слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха,
они оставили Убая бин Салюла и ушли от него. В свою очередь, курайшиты Мекки ездили к разным племенам и настраивали их против мусульман. Об этом Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал: «Это было еще не все. Скорее, когда курайшиты заметили, что племена Аус и Хазрадж отказались защищать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и они опасались, что ислам может пустить корни в Медине, они совершили поездку к другим племенам Аравии и начали настраивать их против мусульман. Поскольку курайшиты пользовались особым влиянием на другие племена Аравии из-за их опекунства над Каабой, по этой причине, по наущению курайшитов, многие племена стали смертельными врагами мусульман. Состояние Медины было таким, как если бы она была окружена бушующим пожаром. Таким образом, в следующем повествовании упоминается: Убай бин Кааб, который был из числа выдающихся сподвижников, повествует: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижники переселились в Медину, и ансары оказали им защиту, в свою очередь вся Аравия коллективно восстала против мусульман. В эту эпоху мусульмане даже ночью не складывали оружие, а днем ходили вооруженными на случай возможного внезапного нападения. Они говорили друг другу: давайте посмотрим, доживем ли мы до такого времени, когда сможем спокойно спать по ночам, не испытывая никакого страха, кроме страха перед Богом. Состояние самого пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было следующее. Хазрат Айша Сиддика, да будет доволен ею Аллах, повествует: сначала, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, он часто не спал по ночам, опасаясь нападения врага. Что касается этого времени, то в Священном Коране о нем изрекается: «И вспомните, когда вы были малочисленны и считались слабыми на земле, и боялись, что люди схватят вас. Но Он дал вам убежище и укрепил вас своей помощью и наделил вас благами, чтобы благодарили вы». Таким было состояние внешней угрозы, и даже в Медине положение было таково, что до сих пор значительная часть племен Аус и Хазрадж твердо придерживалась многобожия. Хотя они, по-видимому, были своими братьями и сородичами, но как в таких обстоятельствах можно было доверять многобожникам? Во-вторых, это были лицемеры, которые с самого начала приняли ислам, но втайне были врагами ислама, и их присутствие в Медине создавало угрожающие перспективы. В-третьих, были иудеи, с которыми хотя и существовал договор, но для этих иудеев ценность этого договора ничего не значила.
Следовательно, таким образом, даже в самой Медине присутствовали такие элементы, которые были ничем иным, как запасом скрытых боеприпасов против мусульман. Крошечной искры, брошенной арабскими племенами, было достаточно, чтобы поджечь этот боеприпас и уничтожить мусульман Медины одним ударом. В это трудное время, которое было таким, что более критического времени никогда прежде не наступало для мусульман, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было ниспослано Божье откровение, что теперь он даже должен взять в руки меч в противостоянии этим неверующим, которые вышли на поле битвы против него с мечом в руке, исключительно путем несправедливости и тирании. Таким образом, был объявлен джихад мечом. Историки пишут, что самый первый аят Корана, касающийся джихада мечом, был ниспослан посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, 12 числа месяца Сафар на 2 году по хиджре, или 15 августа в 623 года нашей эры, когда с момента прибытия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Медину прошел примерно 1 год. Согласно исследованию Хазрата Мирзы Башира Ахмада, не получается именно эта дата. Некоторые части этой суры были ниспосланы в Мекке, некоторые в Медине. Однако существуют разные повествования относительно ниспослания этого аята. Повествуется, что этот аят был ниспослан во время переселения, поскольку спустя некоторое время после прибытия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Медину, он стал отправлять мусульман в окрестности Медины для защиты и остановки караванов курайшитов от нападения на мусульман. Одним словом, этот аят был ниспослан в начальный период переселения, либо через год. Однако все равно это было первым разрешением сражаться ради своей религии. В то время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как было сказано выше, уже покинул территорию государства, в котором ранее он жил. Сражаться против них в то время было невозможно. Теперь у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было свое государство. Два аята, в которых было дано разрешение сражаться, гласят: разрешается тем, с которыми сражаются, сражаться, потому что были они подвергнуты притеснению. Воистину Аллах, несомненно, над помощью им всевластен. Разрешено сражаться тем, которые были изгнаны из домов своих, без права, только за то, что они говорили: «Владыка наш, Аллах». И если бы не защита Аллаха одних людей посредством других, то, несомненно, разрушены были бы монастыри и церкви, и синагоги, и мечети, в которых много поминается имя Аллаха, и непременно Аллах поможет тому, кто помогает Ему. Воистину Аллах, несомненно, всесильный, всемогущий. То есть, таким образом, была гарантирована защита всех религий и было названо место богослужения каждой религии. После объявления обязанности джихада, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, создал 4 стратегии для защиты мусульман от неверных. Об этом Хазрат Мирза Башир Ахмад написал:
Во-первых, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал совершать поездки к близлежащим племенам и заключать с ними мирные договоры, чтобы окрестности Медины стали свободными от угрозы. В этом отношении посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уделял особое внимание тем племенам, которые были расположены вблизи сирийского торгового пути курайшитов. Как может догадаться каждый человек, именно благодаря этим племенам мекканские курайшиты могли получить наибольшую выгоду в борьбе с мусульманами, и их вражда могла привести к серьезным угрозам для мусульман. Во-вторых, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал рассылать небольшие отряды, чтобы получать разведданные с разных направлений вокруг Медины, так что он мог оставаться в курсе передвижений курайшитов и их союзников. И курайшиты также понимали, что мусульмане не остаются в неведении. Так что таким образом Медина могла быть защищена от опасности внезапных нападений. В-третьих, еще одна мудрость в отправке этих групп заключалась в том, чтобы слабые и бедные мусульмане Мекки и ее окрестностей могли найти возможность с помощью этих средств присоединиться к мусульманам Медины. До сих пор в районе Мекки было много людей, которые в душе были мусульманами, но не могли публично исповедовать свою веру ислам из-за жестокости курайшитов. Более того, из-за своей бедности и слабости они также не могли переселиться, потому что курайшиты силой удерживали бы таких людей от переселения. Четвертая стратегия, использованная посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заключалась в том, что он начал перехватывать торговые караваны курайшитов, которые направлялись из Мекки в Сирию, проходя по пути мимо Медины. Причина этого в том, что, во-первых, эти караваны разжигали бы огонь вражды против мусульман, где бы они ни были. Очевидно, что попытки посеять семя вражды в окрестностях Медины были чрезвычайно опасными для мусульман. Во-вторых, эти караваны всегда были вооружены, и каждый может оценить, что прохождение таких караванов вблизи Медины было сопряжено с опасностью для мусульман. В-третьих, средства существования курайшитов прежде всего зависели от торговли. Следовательно, в этих обстоятельствах наиболее решительным и эффективным средством, с помощью которого можно было подчинить курайшитов, положить конец их жестокостям и принудить их к примирению, было преграждение их торгового пути. Таким образом, история подтверждает тот факт, что среди факторов, которые в конечном счете вынудили курайшитов склониться к примирению, перехват этих торговых караванов сыграл чрезвычайно важную роль. Следовательно, это была чрезвычайно продуманная стратегия, которая в нужное время принесла плоды успеха. В-четвертых, доходы от этих караванов курайшитов в основном расходовались на борьбу с исламом. Скорее всего, некоторые караваны были даже отправлены с единственной целью, чтобы вся их прибыль могла быть использована против мусульман. В данном случае каждый человек может понять, что перехват этих караванов был абсолютно законным мотивом. Одним словом, эта тема будет продолжена. В следующий раз я продолжу ее. Сегодня я хочу вспомнить некоторых покойных. После пятничной молитвы я совершу их погребальную молитву. Тело одного из них, Хаджа Манируддин Камар Сахиба, в настоящее время находится здесь. Он жил здесь, в Великобритании, и умер 27 мая в возрасте 86 лет. Инна лилляхи ва инна илляхи раджиун. Покойный был внуком Хазрата Мия Хайруддина Сиквани, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Его отец, Мауляна Камаруддин Сахиб, в младенчестве видел Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Отец покойного был первым центральным президентом Маджлис Худамуль Ахмадия Марказия.
После раздела Индии и Пакистана их семья переселилась в Пакистан. Через некоторое время покойный отправился в Африку, в Танзанию. В Рабве он прослужил в общине на разных должностях. В 1966 году вместе со своей семьей он переехал в Великобританию. Здесь он жил в Лондоне возле мечети Фазл. Все пожилые люди хорошо знают его. В период Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии он в течение длительного времени провозглашал азан в мечети Фазл. Он служил в должности президента общины мечети Фазл в Лондоне и общины Патни. В 1995 году, после выхода на пенсию, он посвятил свою жизнь служению общине. Последние 29 лет он в качестве волонтера служил в офисе Табшир и в офисе секретариата халифа времени. За день до своей смерти он поработал в офисе и после совершения намаза пошел домой. Покойный регулярно совершал пятикратную молитву. Он был молчаливым, сочувствующим, общительным, добрым и искренним человеком. Покойный был муси. Он оставил супругу, 2 сыновей и 2 дочерей, много внуков и внучек. Он был дядей матери Амира Сахиба общины Великобритании по материнской линии. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Его тело находится здесь, и после намаза я совершу его погребальную молитву джаназа. Второй покойный доктор Мирза Мубашир Ахмад Сахиб. Он был внуком Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, и сыном доктора Мирзы Мунавар Ахмад Сахиба и Махмуды Бегим Сахибы. Также он был внуком по матери Хазрат Наваба Мубарака Бегим Сахибы, да будет доволен ею Аллах. Он умер в возрасте 79 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Аллаха он был муси. Начальное образование он получил в Рабве. Медицинское образование он получил в Кинг Эдвард колледж. После этого в течение некоторого времени он работал в больнице Рабвы. Затем он уехал в Великобританию для учебы в Королевском хирургическом колледже Эдинбурга. В 1970 году он закончил свое образование по специальности, и поскольку он посвятил свою жизнь служению религии, он вернулся в Рабву и стал служить в больнице Фазли Умар. Он прослужил там в течение почти 50 лет. Он прослужил дольше всех врачей, которые служили в больнице Фазли Умар под руководством фонда Нусрат Джахан. Наверное, его отец тоже прослужил долго, но покойный прослужил 50 лет. Он также был назначен Хазратом IV халифом обетованного Мессии, членом правления фонда Вакфи Джадид. На этом посту он прослужил до самой своей смерти. Его супруга написала: «Он всегда заботился о всех своих родственниках, о родителях, братьях, сестрах, о моих родителях и родственниках. В горе и радости он всегда брал обязанности на себя. Он также служил в качестве врача всем старшим членам своей семьи. Он всегда служил им и никогда никому не отказывал. Он помогал многим девушкам в получении образования. Он расходовал свои личные средства на организацию бракосочетания девушек из бедных семей. Они воспитывали их в своей семье
и сами выдавали их замуж. Он не брал деньги от больных и сам помогал им. Он имел очень крепкую связь с халифом времени. Он имел родственную связь со всеми халифами и очень уважал их. Он постоянно наставлял своих детей в этом и показывал им примеры этого на практике. Покойный был старше меня на 6-7 лет, но я всегда видел, с каким большим уважением он относился ко мне. Он делал это не только, когда я был избран халифом, он относился ко мне с большим уважением и в тот период, когда я занимал пост Назаря Аллах в Пакистане. Его супруга пишет: во время своей последней болезни Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии позвонил и сказал, что ему следует срочно приехать в Лондон. Он отправился туда в ту же ночь, сразу после получения сообщения о Хузура, и оставался там до самой его смерти. Когда умерла супруга Хазрата 4-го халифа обетованного Мессии, Хазрат Асифа Бегим Сахиба, Хузур сказал: увидев Мубашира, который пришел встретиться со мной возле лифта, я сразу понял, что моя супруга умерла, поскольку я знал, что Мубашир никогда не оставлял мою супругу одну во время ее болезни. Во время болезни Хазрата 4-го халифа обетованного Мессии он часто посещал Лондон. Хазрат 4-й халиф в одном месте рассказывал о его служении. Его супруга пишет: однажды он ошибся, и для расследования этого была назначена комиссия. В это время он с большим уважением повиновался халифу времени и системе общины. Он не проявил ни малейшего негатива в своем поведении. После расследования эта комиссия освободила его от обвинения. Его сын пишет: некоторые противники из Чиньота и его окрестностей тоже тайно приходили к нему для лечения. Мне тоже известны многие мусульмане не Ахмади, которые тайно приходили к нему. Он лечил многих людей из этого района, и благодаря ему многие люди узнали о больнице Фазле Умар. Хазрат Амаджан, да будет доволен ею Аллах, дала Хазрат Умми Насир чайную ложку, которую использовал Хазрат обетованный Мессия мир ему для принятия лекарства во время своей последней болезни. Хазрат Амаджан сказала Хазрат Умми Насир: передай эту чайную ложку тому своему сыну, который станет врачом. Таким образом, эту чайную ложку Хазрата обетованного Мессии мир ему получил отец покойного, доктор Мирза Мунавар Ахмад Сахиб. Затем эта ложка перешла к покойному Мирзе Мубаширу Ахмаду Сахибу. Иногда с целью благословения покойный давал лекарства своим пациентам из этой ложки. На его похороны пришли люди из разных слоев общества и разного рода деятельности, но большинство из них были из бедных слоев населения. Они неоднократно говорили, что он был милосердным человеком. Кого-то из них он лечил, кому-то из них помогал. Многие деревенские женщины часто приходили к нему лечиться. Земледельцы тоже говорили о том, что он всегда помогал им. Они были не Ахмади, но они плакали и говорили, что он был их отцом. Многие сотрудники больницы написали мне, что их больница осиротела. Они тоже со скорбью выразили свои соболезнования. Одним словом, он всегда заботился о своих связях с людьми и всегда помогал бедным. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время одной из погребальных молитв, когда люди восхваляли покойного, изрек, что теперь рай стал обязателен для него. Пусть Всевышний Аллах сделает его наследником этих слов. Доктор Мирза Султан Ахмад Сахиб пишет: по моему мнению, из всех ахмадийских врачей покойный прослужил общине самый длительный срок.
Когда он начал свое служение в больнице, не было никаких медбратьев и помощников. Он всегда лично открывал и закрывал двери своего кабинета и сам приглашал к себе больных. Он сам делал и другие дела. Он сам следил за больными в операционной и сам делал больным анестезию. Постепенно он обучил персонал больницы, и спустя некоторое время эта больница получила известность. Показатель инфекций в нашей больнице ниже, чем в других частных клиниках. В нашей больнице излечивается большинство пациентов. Он очень хорошо относился к больным и особенно к больным, не являющимся мусульманами Ахмадии. Да, я лично знаю об этом. Он очень уважал и других людей. Доктор Мунир Мубашир Сахиб, врач государственной больницы, пишет: «Я был свидетелем длительного служения покойного человечеству. Он служил не только в Рабве, но и в ее окрестностях. Я почти всю свою жизнь проработал врачом в окрестностях Рабвы». Хузур поясняет, он работал в разных больницах в окрестностях Рабвы. «Я встречал многих людей, которые очень уважительно отзывались о покойном. Как я уже говорил, свои соболезнования в связи со смертью покойного принесли и многие мусульмане не Ахмадии». Доктор Нури Сахиб пишет: «Один пожилой человек из Рафы, который живет один, повесил в своей комнате фотографию доктора Мубашир Сахиба. С большим уважением и похвалой он сказал: покойный часто приходил ко мне и интересовался моим здоровьем. Пусть Всевышний Аллах поможет ему». Это были события из его жизни. Я получил много писем о его личных качествах и служении. Прочитать их все не представляется возможным. Как я уже говорил, он был очень предан институту Ахмадийского халифата. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах одарит его местом среди своих любимых людей. Следующая покойная, уважаемая Амтуль Басит Сахиба, супруга Саида Махмуда Ахмада Сахиба из Исламабада. Она умерла несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Она была внучкой хазрата доктора Абдусаттар Шаа Сахиба и дочерью хазрата Абдуразак Шаа Сахиба. Она была племянницей хазрат Умми Тахиры. В 1945 году в Найроби, Кения, отец покойной женился на ирландке по имени Ханифа Шаа Сахиба. Она была первой ирландской женщиной, ставшей мусульманкой Ахмадии. Раньше ее звали Литерин О'Брайен. Затем они вернулись в Пакистан, где его отец служил в провинции Синд. Несмотря на свою ирландскую национальность, она с великой жертвенностью прослужила в маленьких деревнях. Все ее дети обладали такими же качествами. Покойная тоже была одной из них. Ее супруг Саид Махмуд Шаа Сахиб пишет: она регулярно совершала пятикратный намаз, молитву тахаджуд. Она стала совершать молитву тахаджуд с детства вместе со своим отцом. Она была очень религиозной женщиной и выполняла все обязанности ислама. Она всегда помогала бедным и нуждающимся людям и строго соблюдала хиджаб. Покойная была мусией. Она оставила мужа, дочь и 2 сыновей. Один из ее сыновей, Саид Башир Ахмад, живет здесь. Второго ее сына зовут Саид Шахид Ахмад. Его дочь, Маджида Малик Сахиба, живет в США. Она является супругой доктора Амир Малик Сахиба. Ее дочь пишет: «Моя мать была очень доброй женщиной. Кто бы ни встречался с ней, на всех она производила хорошее впечатление. Она от всей души любила институт Ахмадийского халифата. Она была пунктуальной и обладала высокой моралью. Она никогда не жаловалась другим на свои трудности.
Она всегда помогала бедным и подавала милостыню. Она помогала девушкам из бедных семей во время их бракосочетания. Она всегда покупала продукты бедным. Она помогала сиротам в их учебе. Одним словом, она посвятила свою жизнь служению творениям Аллаха как в молитве, так и в материальной помощи. Большинство ее разговоров были о Боге и о Божьей помощи. Она дружила с такими людьми, которые любили Всевышнего Аллаха. Она имела особую связь со Всевышним Аллахом, и Всевышний Аллах принимал ее мольбы. Иногда Всевышний Аллах сообщал ей заранее о принятии ее мольбы. Она не пропускала молитву даже во время тяжелой болезни. Она всегда наблюдала за часами, чтобы не пропустить намаз. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует ее. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степенями в раю. Пусть ее дети продолжат ее добродетели. Следующий покойный Шариф Ахмад Мандиша Сахиб, президент общины, Чак 261, Арби-Уду Али, Файсалабад. Он умер недавно. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. Его сын, миссионер Рахматулла Бандиша, пишет: когда нашему деду было 2-3 месяца, его родители и близкие родственники умерли во время чумы в период жизни Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Его воспитали дальние родственники, которые были мусульманами Ахмадии. Затем, по решению суда, моего деда воспитывала еще одна хорошая ахмадийская семья. Таким образом, он воспитывался в ахмадийской семье. Покойный почти 25 лет служил на посту президента местной общины. Он обладал многими прекрасными качествами и был добрым человеком. Он обладал высоким уровнем богослужения. Он всегда помогал бедным и особенно родственникам. Он очень сильно любил институт Ахмадийского халифата и систему общины. Он оставил 5 сыновей и 3 дочерей. Один из его сыновей служит миссионером и преподавателем в Джаме Ахмадия в Германии. Он не смог вовремя приехать на похороны своего отца, когда в их деревне было противостояние нашей общине. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть его дети продолжат его добродетели. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر